Я сегодня прекрасно провела день, такой праздник, день влюбленных, в мастерской Макса Скоблинского. Ну, практически в мастерской мы организовали такую очаровательную студию. Вот, и вот что получилось в результате. Я впервые рисовала маслом, писала, поправочка. Картина, осень, любовь, парочка. А я наверняка ее написала от того, что у меня есть стишок на эту тему. Я могу его зачитать для всех влюбленных. Как хочется дышать тобой, но без тебя дышу я ночью, прозрачным воздухом ее и запахами трав сочных. В прохладной летней темноте приятно ощущать движение чуть трепетного ветерка по коже платья шевеления. Бродяга ветер шаловливо колышет локоны мои, щекочет щеки, смешно становится, и я с улыбкой прикрываю веки. Я не спеша, виляя мило попкой, иду знакомой тропой. Мне здесь знакомо все, хотя соврала, знаком лишь воздух, где ты был со мной. Всем любви, счастья, радости и огромное спасибо Максу Скоблинскому за сегодняшний день.